Поздравляю всех с Новым годом. Желаю всем в этом году здоровья и самых наилучших пожеланий. Поздравляю с Новым годом, свою семью, своего малыша. Вот, вот он. С Новым годом! Желаю здоровья, желаю счастья, желаю благополучия. Желаю мужу, чтобы он меня посильнее любил, чтобы он мне больше подарочков дарил. Поздравляю жителей города Сыктывкара и всей республики Коми с праздником Нового года. От себя лично и от коллектива «Эжевы — это мы», скорее всего, тоже, как являюсь членом. Я думаю, в будущем году нас ожидает еще больше хороших проектов, хорошей жизни и, собственно, счастья, здоровья. Всех жителей Сыктывкара с наступающим Новым годом! Желаю всем здоровья, успехов во всех делах и всего-всего хорошего. Всех благ. Поздравляем всех с наступающим Новым годом. Желаем вам всего самого наилучшего. Никогда не болеть, никогда не скучать, никогда не быть одиноким. Хорошо работать, хорошо зарабатывать. Хотя деньги не важны, главное, чтобы человек был счастлив. Ты что скажешь? А я скажу то, что я хочу поздравить свою маму, свою папу, свою сестру Вику, бабушку с дедушкой. Всех. Хоть кому-то с семьей повезло. Подожди. Еще своим друзьям буду желать. Поздравлю кого? У меня много друзей, поэтому, чтобы никого не обидеть, я поздравлю всех друзей. С Новым годом! Новогодние игрушки, свечи и хлопушки в нем. А веселые зверушки мой перевернул.